сегодня прольется белой кошке в оконце лучик бисера пыли. Доброе утро, мне сегодня воздастся 3 ступеньки от царства, 3 подковки от сивки, 3 копытца от братца. 3 попытки вернуться, 2 попытки остаться. С вечера полоумна вокзал немноголюдный, прощай мое детство. А с утра безголово от короткого слова на стекле электрички. Мне по ранней дорожке до беззубой старушки, пауки в паутинке, шалом алейхем, преисполнена грации с берестой колесницы. Я не синяя птица, в 3 погибели гнуться. Я хочу улыбаться, чтобы не разминуться. И что сегодня джадаст нам станет горьким лекарством с песней по жизни. И чего мне стрематься белой кошке в окрошке, парус надежды.